поля, что не весел ты с утра. Ты какой-то хмурый и медлительный, ведь варить давно уже пора. Ты ведь у нас сварщик охуительный. Что с тобой случилось, дорогой? Ты какой-то весь без настроения. Может, снова вылез геморрой, не выдержав высокого давления. Конечно, на венге я возьму балластник с электродами. Жалься, как вчера ты в кабаке. Вот пожрал с какими-то уродами. Что ж тебя никто не похмелит? Ты над организмом издеваешься. Нахуя вообще ты выходил? Если ты варить не собираешься, подвари, брачок, я все прощу. Был там не провар и пор скопление. Коля, я сейчас тебе втащу. Сразу, блядь, увидишь притупление.